Знаешь, когда ты богат, не тогда, когда ты при деньгах, а когда поступки способны сказать, что ты не мудак. И знаешь, когда на доверие ты не играл. И знаешь, когда не предал, когда потерял кучу бабок, но дома тебе говорят не беда. Даже когда там шаром покати, и повод для радости сложно найти. Когда отложили до следующей жизни, видимо, иди. Ты богат, если ее ты хочешь носить на руках, а ей не с крыши ресторана важен красивый закат. Есть дорогие вещи, те, что носить сейчас модно. Есть дорогие вещи внутри под обычным шмотом. Брат, если пусто в кошельке или тонешь ты в долгах, оглянись, посмотри, вдруг ты без того богат.